Еще летят. о, еще летят, а что? Ты так быстро видел. Вау! Что это? Ф... Он в... в МПЗ. Вот, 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 вот. Без паники, сынок. матери всего мира, боритесь за мир. Боритесь за мир, за спасение мира и своих детей, которые идут как пушечное мясо. Взамен ничего не предоставляют. Предлагают нам с детьми идти на улицу. Я не физическое лицо. Я вам все Я советский человек. Ну вы же голосовали за него. Вы же учительница. Ну, от войны все прячутся. На войну никто не идет. В полицию. С батками Воевать. Привіт, друзі. Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Щоправда, випуск не Таке, як зазвичай, а неймовірну і дивовижну бомбу. Ми для вас підготували. Але перш ніж я розпочну, ви не забувайте обов'язково всю команду нашого ютуб-каналу підтримати своїм лайком для розповсюдження всієї зібраної інформації. Підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути, і побачене, і не забувайте про те, що те, що я працюю, а ви дивитесь все. Це не просто так, а завдяки Збройним силам України. І найменше, що можна зробити, це підтримати донатом наших військових. Ми продовжуємо наш збір для 93-ї бригади Холодний Яр. І збираємо 250 тисяч гривень для обладнання позицій дронерів на Донецькому напрямку. Нашим бійцям дуже потрібна наша з вами співучасть і підтримка. Тож не забувайте про це і обов'язково донать. Да. Так <творю> видела. <творю> угу. <творю> Вау! <творю> Что это? Он в МПЗ, б. Ух, е... Люсю, б. Вот-то, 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 вот Без паники, сынок. Тихо-тихо не бойся. Это ложка сработала нормально. Еще летят. летят. О, еще летят, еще. О, свины летят, слышишь. О, летят у нас за свиной. Заходи домой. Заходи за стену, палец. Над нами прям, Он вон здесь сидит, над тобой прям, заходи. О, б***ь, облако дыма. Сейчас, сейчас, о. А зараз буде дуже красива історія. Історія про щасливе дитяче життя в Російській Федерації. Росіянка, тримаючи плакати радянських часів, із дитячою ностальгією говорить: нас вчили, каже вона, боротися за мир. Це радянський союз, який брав безкінечно участь у війнах. Ага, мовляв, це треба пам'ятати. Закликає матерів битися за своїх дітей за мир. Бо вони стануть гарматним м'ясом, а оце вже чиста правда. Та її слова обриваються буквально на середині. Найцікавіше, ми не дослухали, бо тут приходить хто правильно поліція і вручає повістку. Власне, як і завжди, свобода слова, свобода мітингів в Росії обмежена. Єдине на що мають право росіяни, це подихати. Оцим правом Путін і пропонує скористатися всім і кожному. В советское время нас всех с пеленок учили бороться за мир. За мир нужно бороться, люди. Без борьбы мира не будет. Вот такие идеи, вот это плакаты советские. Вот на этом, на этих идеях нас воспитывали, нас пестовали, нас этому учили практически с пеленок. Вспоминайте, пожалуйста, это люди. Берите это на вооружение. На главном плакате у меня написано «Проклятие поджигателя войны, матери всего мира, боритесь за мир, боритесь за мир, за спасение мира и своих детей, которые идут как пушечное мясо и погибают». Еще раз хочу вам подойти, вручить вам повестку. Отказываетесь? Да? Это не повестка. Вы просто издеваетесь. Это какая-то грязная, Ваши, Вене, замученная бумажка. 20 часов, да, не, вала, нужно 20 часов, 20 часов, не нужно мне это. Мне ничего не необходимо. Стасула мне вообще не необходимо. Нет у меня такой необходимости. 105. У меня такой необходимости нет. Всего доброго. Елисов, будьте любезны. 46, не, 47, 48, напрягайтесь. 48, 48, не напрягайтесь, не напрягайтесь. Мне 45, это не интересно. Ваши фантазийные бумажки. Я не физическое лицо, я человек. Советский человек. Ведите свое производство порядке, как хотите, где хотите, с кем хотите. Ищите отсутствие. физическое лицо, где пожелаете. Я не физическое лицо. Я, вам все против, Я советский человек, обладающий всеми правами и свободами в по полной мере. Я вас Я тоже уведомила. Ви сповняйте відступні прикази. У Луганську багатодітна мати ридає. Трагедія трапилася, якої ніхто не віщував. Будинок зруйновано в 2014 році. Ну хто ж? Дан Білбамбас, правда? Чоловік ветеран СВО, а не хто-небудь, навіть був у полоні в 2017 році. А тепер, нібито їх виганять із житла з трьома дітьми. Куди йти? Куди податися? Це безвихідь, кричить мати подождите, ви ж тепер часть Росії. Ви ж вернулись в материнське лон, а не вже Росія не подбає про вас? Тим паче, що чоловік ветеран СВО? А точно, я повторююсь, але Росія завжди кине своїх? Уважаемая администрация города Луганська, уважаемые правители Російської Федерації, просим хоч как то обратить на нас внимание, тому що безвиходна ситуація. Мы многодетная семья, у нас на рождении трое деток. У нас в 2014 году разрушилось здание. Восстановлению, как сказала наша местная администрация, ну не подлежит. Вот Муж у меня, участник СВО, ветеран боевых действий, а бывший военнопленный по обмену 2017 -го года. Идти нам некуда. Родственников у нас. Нет, и помочь нам некому. Сейчас сложилась такая ситуация, что временное жилье, которое нам дали, забирают, взамен ничего не предоставляют, предлагают нам с детьми идти на улицу. Как нам быть в этой ситуации, что нам делать дальше, неизвестно. Сколько мы писали обращений, никакого внятного ответа мы не получили. І найбільше я люблю в Росії побутові сварки. Вони якісь просто дивовижні. Дивіться, яка картина маслом. Чоловік в магазині чіпляється до покупців. Чи голосували вони за Путіна? Чи бачили вони які ціни в магазині? І чому його власне обрали? Каже: вийдіть на вулицю, це ж руїни, а не країна. Воу-воу, зачекайте, невже проривається гнів як дзеркало розчарування? Невже настав час, коли справді треба все спитати зі своєї влади, яка оце наробила из России, Чи мені просто привиділось? За поднятие пенсионного возраста? Я ну а зачем за Путина? Мужчина, вы тоже за Путина голосовали? Я вообще не голосую. Вы заходите сейчас в магазин, видите цены? Да, ну а зачем за Путина голосовать было? Ну вот честно, если тем более вы учительница. Потому что я. я и что? Это мужчина, вы ее муж, скажите, пожалуйста, зачем ваша женщина голосует за Путина? А что, а что? Вот это вы выходите сейчас на улицу, это перекапанные руины, это нормально вообще? А кому? Я считаю, каждому, кто голосовал за Путина, задавать такие вопросы. А как кому? Ну, а кому, скажите, пожалуйста? Ну вы же голосовали за него, вы же учительница. Ну і звісно, що найбільше цінується в Російській Федерації, так це скрепи, скрепа православ'я, скрепа традиційних цінностей, скрепа поваги до віку і не тільки. І ось вона повага буквально на вулиці. Поліція жене бабусь продавців, які не платять 400 рублів за своє місце. В Росії всі мають бути законослухняними, навіть бабусі. Ось так стверджують правоохоронці, бо гроші обов'язково підуть на СВО. Зачекайте, здається, що ваш бюджет і так рекордний, і грошей на війну у вас більш ніж достатньо. Ви ж так цим пишаєтесь. А виявляється, 400 рублів можуть щось урятувати. Зрештою, здається, що це теж картина того, як в сучасному світі виживають у Росії бабусі на вулицях, молоді на війні. Зрештою, допоки живе Путін, ніхто інший жити нормально не буде. Тож вибір ось такий. або чем чимось, або торгувати своим життям. Опять город Балашов, сотрудники полиции, администрации, опять довели человека, э, человека, человека, опять довели до, до сердечного приступа. Вызвали скорую помощь, спасибо вот сотрудникам магазина. Это вообще, это просто беспредел уже надоел. Новая власть, начальник районной полиции заступил и опять начинают таскать всех бабок за штирки. Это просто ужас какой-то. Потому что сейчас мне тоже надо -то будет скорую помощь. Понимаете? Я понимаю. Насколько... Так что вы замучили уже 12 тысяч пенсии. Как можно у нее жить? Вот как можно жить на эту пенсию? Да. да. И мне, чтобы продать курицу, я должна 400 рублей заплатить за территорию рынка. А курица стоит 250 есть рублей. Места, есть места. Не, покажите. Бесплатно. Покажите мне бесплатные места. 50 рублей стоит. 50 рублей стоит место. Это веники продать. Веники продать. А курицу надо продать. 450, которая стоит 200 рублей. А чья проблема? А чья проблема? А чья проблема? Вы людей вытаскаете. вы шок тут устраиваете. Вы устраиваете здесь шок. Шок, который... А кто? Да. Меня точно так же прислали, которые довели до сердечного приступа. Там судился к администрации. Точно так же. Если вы хотите, вы ломаете. Где эта администрация? Где это администрация? Вы кого представляете? Какой торговый отдел? Вы представьтесь, Вы что хотите? Я хочу, я заснимаю. Вообще кто? Вы? Вы вообще кто? Вы довели этого лично? Вы это вели лично. Фамилию скажите свое. Фамилию свою скажите, если вы при исполнении. Вы скажите свою фамилию, какой вы должность занимаете. Я вас прошу представиться. Вот я вас прошу представиться. Я ее, вот я ее родственница. Вот я ее родственница. Представьтесь, пожалуйста. Вот, пожалуйста, вот видите, протоколы выписывают люди, которые торгуют. Вот. Укропчик 10 рублей. Укропчик. Вот это город Балашов, Саратовская область. В Саратове торгуют все, на каждом перекрестке. Бабушки сидят и торгуют на каждом перекрестке. А в Балашове нельзя. Замучили. Замучили штрафами. Штраф 5000. тысяч. Вот посмотрите, пожалуйста. Вы скажете свою фамилию? А что с человеком? Покороните или нет? И напишите сразу же заявление, что у вас завела администрация. Нашли с кем воевать, блин. Ну, от войны все прячутся. На войну никто не идет. В полицию с батками воевать. Все такие худышки, все такие справные. На пенсию 12 тысяч бы. І на цьому, друзі, в мене все. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф, коментуйте, почути і побачене. І звісно, шукайте наш збір в описі до нашого відео. Без нашої допомоги Збройним силам України Україна важко буде стримати російську навалу. Тож донайте заради нашої з вами безпеки. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!